одну кислую конфету. Прошу. Если ты так хочешь. Ты думаешь, что сможешь добраться до самого конца? Эта конфета отомстит вкусовым рецепторам, бросившим вызов ее кислости. Что ж, все бывает в первый раз. Я стану первым в истории мальчиком, покорившим эту конфету. Будь осторожен, Крейг. Я слышал, одного мальчика так скрючило, что он унесся в другое измерение. Со мной такого не случилось. И нынешний рекорд принадлежит мне. Не то чтобы мне это важно, но я продержалась дольше всех. Посмотри на счет. Бом! Я добралась до сердцевинки. Ха-ха. Да, но ты ее не доела. Я тебя съела. Что? А? Итак, вы все знаете правила. Жевать и откусывать нельзя. И не жалуйтесь, если у вас отвалится язык. Приступим. Что случилось? Келси? Джей Пи? Где это я? О, ты вот здесь. Здесь это где? Добро пожаловать в кислую зону! Бернард? Это ты? Ты закончил? Слушай меня, Крейг. Если хочешь пройти этот путь, ты должен выдержать 3 слоя кислой зоны. Кислую оболочку, цитрусовую серединку и кислющую серединку, от которой не спасалась ни одна живая душа. Твоя голова лимон. Крейг! Да, 3 слоя, понял. В каждом из слоев есть выход в следующий. Один у тебя за спиной. Застегни свою кофту, Крейг. Кажется, приближается буря. Кислый кристалл! Крейг, что с тобой? Помоги мне его поднять. О, нет! Это плохо для бизнеса. Я вытаскиваю конфету. Стой, слушай. Он сражается. Мы должны дать ему время. Где эта дверь? Я больше ее не вижу. Мои глаза! Я не справлюсь. Крейг, продолжай идти. Мам? Ты не можешь сдаться, ты должен двигаться дальше. Не могу! Я даже глаза-то открыть не могу! Можешь, Крейг, просто сосредоточься. Помни о цели и ни на что не отвлекайся, и все получится. Сосредоточься, сосредоточься, сосредоточься. Слушай ее голос. Сосредоточься, сосредоточься, сосредоточься. Мам! Итак, тебе все-таки удалось. Но это всего лишь начало. Дальше дела пойдут слегка насыщенно. Я должен влезть на 2 ступеньки. Сейчас догрузится. Что? Но я протяну тебе руку помощи. Правда? У меня нет рук, Крейг! Бернард. Правда? Буря была намного страшней. Новый рекорд скорости! Готово! Папа? Что с тобой случилось? Жизнь подсунула мне лимоны, и я приготовил лимонад! Стой! Как ты влез на пирамиду? Просто шел к цели шаг за шагом. Но как мне делать это, если нет ступенек? Держись за свою цель! Да, но за что мне? Держись! Эй, так держать! Как вы думаете, что с ним? Внутренний бой с кислотой, какого мы даже представить себе не можем. Что вы тут делаете? Не кричи так, Бобби!